Привет, друзья! Сегодня будет чисто техническое видео. В современных яхтах есть душ, и вода не уходит самотеком, так как ее уровень ниже ватерлинии. Поэтому приходится ее откачивать принудительно, и для этого используется помпа. Обычно такая помпа максимально проста по конструкции, но даже в дорогих катамаранах могут использоваться конструкционно недоработанные элементы, которые меняй, не меняй будут выходить из строя лишь потому, что по-другому не может быть. Но, как говорится, голь на выдумке хитра, и мы всегда найдем свое решение, исправляющее диверсии в наших яхтенных сортирах. Поэтому смотрим и запоминаем, как нужно исправлять то, что не доделали буржуйские разработчики. Сегодня у нас ремонтик вот такой вот помпы. Она откачивает воду у нас из душа. Там педалька есть такая, вода наполняется, вода откачивается. Что с помпой случилось? Она начала течь. Я уже отсоединил ее от двух патрубков, проверил патрубки не текут. Соответственно, течет сама помпа. Что нужно сделать? Сейчас я расскажу. Для начала нужно отсоединить двигатель. Двигатель, понятное дело, что не течет. Поэтому остается только вот сама механическая часть помпы. Наверняка, что там просто проходились прокладки, и нужно будет их заменить. Сейчас раскрутим вот тут вот. Есть шестигранничек. Сейчас найду его аккуратненько. Вот он. Вот тут вот есть шестигранничек. Здесь есть два винтика, которые нужно открутить. И ходовая часть помпы, точнее двигательная часть помпы, легко снимается. Просто не хочется его отсоединять от электрической сети, поэтому дальше мы будем продолжать уже за столом с открученным двигателем. Вот винтики уже откручены, никаких проблем не было, совершенно спокойно снялся двигатель. И сейчас мы оставляем здесь двигатель и идем чинить уже саму помпочку. Продолжаем. Итак, что у нас показала дефектовка? А дефектовка у нас нашла вот здесь вот огромную щель и торчащую из нее кучу волос, которая выдавилась. Соответственно, либо было что-то горячее, и оно там сдулось, либо просто давлением выдавило эти волосы. Не знаю, фильтр вроде там стоит на входе, но получается, что фильтр не очень хорошо работает. Надо будет, значит, проверить кроме помпы еще и фильтрик. Вот сейчас разберем и продолжим дальше наш видеообзор, посмотрим, как это ремонтируется. Открутил винты, смотрим, что мы тут имеем. Итак, обычная двухклапанная помпа с резиновой мембранкой. Мембранка ходит вверх-вниз и качает. Видно, что много волос. Видно, что уже как бы подржавело немножко. В принципе, ничего страшного. Сейчас, думаю, почистим и перестанет течь. Открутил еще один шурупчик. И смотрит внутрь самой этой помпы. Вон какой набор волос. Понятно, почему она плохо работала. И у нее просто не было возможности закрывать клапана. Волосатые здесь женщины мылись. Ну, у нас и капитан волосатый, в принципе. Вот у нас уже разобранная полностью помпа, залитая каким-то средством для очищения. И будем сейчас чистить все. Потихонечку все уже откисло. Можно начинать, в принципе, чистить. Есть специальная зубная щеточка, которая все это сделается. Вот у нас уже все почищено. И сейчас будем собирать. Итак, при сборке нужно всегда обращать внимание, в какую сторону направлены клапана. Значит, мы смотрим. У нас есть стрелочка. Соответственно, вода идет с этого патрубочка в этот патрубочек. И она должна будет проходить через качающую камеру. Соответственно, вода должна идти. Вот если мы вот так положим клапан, то вода не пойдет. Вот только так можно ложить клапан. Соответственно, здесь клапан должен бежать в обратную сторону. Просто обращайте внимание, как вы разбирали. Возможно, фотографируйте, когда разбирали. И собирайте точно так же. Клапана имеют резиновые прокладочки, обязательно не забыть. С этой стороны и с этой стороны. Клапана здесь одинаковые. Возможно, на вашем насосе клапана будут разные. Вот. Дальше металлическая прокладка, пластиковая наставка, качающая мембрана, ну и крышечка будет сверху вот так вот, точнее даже вот так вот. И все. Все это дело собирается в одну большую кучу. Главное, чтобы нигде щелей не было. Посмотрите, чтобы резиночки нигде не зажались. Собрали аккуратненько и все. И получилась у вас готовая чистая помпа. Вот мы собрали помпу и обнаружили такую проблему. Уже когда на собранной помпе поставили, вот тут оказались щели. Просто крышечка сама по себе от старости выгнулась, и нет возможности ее выгнуть назад. То есть, как бы вы ни прижимали, появляются вот такие вот щели. Поэтому мы обратились к своему другу Арифу, чтобы он сделал нам специальные прокладочки, вот так вот, которые будут прижимать, и полностью прижмут эту помпу. Потому что сколько ни меняй, этот пластик сверху, он все равно будет выгибаться, а металлическая накладочка сделает свое дело. Единственная проблема, которая здесь оказалась, это то, что двигатель вот тут вот между прокладкой, точнее, расстояние между прокладкой и двигателем было маленьким, поэтому пришлось немножко мудрить. Но это мы все покажем в работе. Так, смотрим, как делалась сама прокладочка.
Ну и вот он уже результат нашей работы. Полностью собранная помпа с металлической накладкой. Посмотрите, видите, никаких щелей нету. Винтиков нам хватило для того, чтобы закрутить. Не надо даже было наращивать винтики. Двигатель встал на свое посадочное место. Подключали уже фильтр, точнее, подключали уже к аккумулятору. Крутит нормально, не шумит, не жужжит, не стучит. Все идеально. Ну и проверили на протекаемость воды. Не протекает. Так что если вдруг какие проблемы с помпами, то сначала ищите варианты решений, которые решат эту проблему надолго. Потому что сколько бы вы ни меняли крышечки, сколько бы вы ни меняли помпы, они все равно начнут выгибаться и начнут протекать. А так это одно решение навсегда. Итак, помпа уже собрана, но не забываем про такую штучку, как фильтр, которая, в общем-то, пропустила нам кучу волос вот туда, в помпу. Нужно ее обязательно снять и разобрать. Если вы уже делаете сервис помпы, то не забудьте про сервис вот таких вот фильтров. Если у вас их нет, обязательно купите. Они хоть как-то защищают, хотя бы немножко. Ну, здесь простой сервис. Просто раскрутили крышечку, посмотрели внутри, вычистили все волосы, все остальное, закрутили и поставили на место. Больше ничего. Итак, наш фильтр вычищен полностью. На что нужно обратить внимание, когда вы его собираете? Первое. Вот здесь вот есть резиночки. Их нужно выставить ровненько, потому что они закусятся, начнет протекать фильтр. Дальше. Вот эта вот сеточка. Она должна стоять четко в своих пазах. И второе, этот паз вот тут вот сверху тоже есть, и она должна попасть. То есть вы должны поставить так, чтобы эта сеточка сверху и снизу попадала. Для чего это нужно? Чтобы всякие вот эти вот волосы и мусор задерживались, когда нету дыр, а есть мелкая сеточка, соответственно, мусор не протекает. Обратите на это внимание, потому что помпы чинить в 2 раза реже придется, а то и в 5 раз реже придется разбирать, собирать помпы, только если вы не установите, точнее, правильно установите сеточку, в 2 раза реже будете чинить. В принципе, я не знаю даже во сколько раз, но я просто видел, насколько там много волос в предыдущем, вы обратите внимание, и поэтому это очень важно. И просто закручивается, и все. Такие фильтры могут быть любые, можно выбрать самый дешевый. Благо здесь просто пластик самый обыкновенный и сетка самая обыкновенная. Обратите внимание, когда будете собирать, чтобы все хомуты были затянуты, не забудьте, потому что через все вот эти вот точки все равно течет. Ну и вот конец нашей работы. Все уже смонтировано. И проверяем. Просто включаем воду, не забыли. Каждый из хомутов нужно подтянуть. Установить помпу жестко. Электричество подключить нужно так, чтобы оно нигде не коротнуло. Заизолировать. Здесь можете не смотреть, электричество как было, так и осталось, в общем-то. И проверяем. Вода течет, нигде не крышит, нигде не плещет. Очень хорошо помпа работает. Проблем нет. А на этом школа яхтинга «Ты капитан» прощается с вами. Подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик и не забудьте перейти на сайт YouCaptain.info, а также страницы в Facebook и Instagram, где я рассказываю про то, как быстро и легко научиться яхтингу. Ссылки вы найдете в описании.